собрались втроем делать наш станок фрезерный. Сегодня относительно большой кусок работы выполнили по сварке нашего стола, станины. Прикинули так ШВП, ножки так поставили. Ну и в целом как бы хотя бы видно, что у нас уже что-то получается. Вот. Дальше у нас в планах поставим усилители для стола, приварим. Ну и дальше мы будем уже работать, боковины заказывать на стороне, но это уже в следующем, как говорится, выпуске. Теперь посмотрим, что наш там инженер делает. Инженер Шпильнов. Давай, хвастайся, что уже нарисовал. Так, вот так вот наш будет фрезерный станок примерно выглядеть. Но еще, скорее всего, что-то поменяется в дальнейшем, возможно. Потому что постепенно все дорабатываем. Вот. Пятая ось в плане, вот чуть позже. В общем, ребята, подписывайтесь. Дальше будет более интересно, пока только фундамент. Его только сложно делать, но особо там ничего интересного. Ладно, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь. Пока.